Спасибо, что вы здесь. Добро пожаловать на танцы не на льду в сегодняшней олимпийской программе. Перед танцем хочу рассказать вам историю. Может, это случалось с вами, а может, не случалось. Может случиться в будущем, может, не случиться. Я не знаю. Но вот вам история. Этим утром я была на собрании с продюсерами, с моими продюсерами Сэдом, Мэри, Энди и Лил Филиппом. Я повернулась в кресле, и оно издало звук. Не громкий, но и не тихий звук. Очень неудачный звук. Достаточно громкий, чтобы все сидящие со мной услышали его и не поняли, что это было кресло или я. Разумеется, это была не я. Я же леди и кавер-герл. Не глупите. Такое случалось с вами? Такой неясный звук? Это могло быть кресло, мог быть ботинок, что угодно. И вы пытаетесь повторить этот звук, чтобы убедиться. Снова крутитесь в кресле, и вы просто... Именно это я и делала. В конечном итоге я раскачивалась взад-вперед, двигалась назад, и звук не повторился. Конечно же, были и другие звуки, гораздо хуже, но они были совсем другими. Типа... такие... Неважно. Но я сразу сказала, это не я, это кресло. Никто бы даже... То есть, ладно. Я сказала, что это не я. Я подумала, что это было как-то неудачно, потому что звук так и не повторился. Но это было на самом деле, поэтому я попросила принести мое кресло из офиса и покажу вам в надежде. Дэйв? Спасибо, Дэйв. Дэйв так и нес его из Беверли-Хиллз. Спасибо! Хорошо, посмотрим, что получится. Это на самом деле... Потому что так и не повторилось. Но это было 2 дня подряд, в самом начале недели. И оно было смазано. И потом не было. О боже. Погодите. Я смотрела что-то по ТВ, и потом повернулась... Подождите секунду. Интереснее, чем керлинг, верно? Это... безумие. Это все микрофон, верно? У моего кресла боязнь сцены. Мое кресло... неудачно получается. Мои извинения, Эви Мендес, я не встану с этого кресла, пока этот звук не повторится. Хорошо. Короче, это... в случае, если вам интересно, как я выгляжу на офисных собраниях, примерно вот так. Сижу в этом кресле. Хорошая новость в том, что мое кресло починили. И снова это не случится. Если это случится на собрании завтра, я запишу на видео и покажу вам, потому что это не произошло сейчас. Но было на собрании, и я знала, что случится. Знала, что скажу об этом. В любом случае. Пойду потанцую.